Это колонна гуманитарной помощи под патронатом президента Украины. Нам передали эту помощь представители различных областей Украины. Значит, груз предназначен для населения так называемой буферной зоны. К великому сожалению, у нас так произошло, что один из районных центров, в принципе, их несколько, в частности, Тельманский район, незаконно занят сепаратистами. Но села, которые относились к ним, сегодня находятся на нейтральной полосе и вот как бы они получаются с той стороны заброшены ими никто не занимается поэтому принято решение губернатором области о доставке этого гуманитарного груза сегодня мы доставим это новогодние подарки для детишек это, это овощи это фрукты и даже елки Наша гуманітарна колона знову вирушає на передову. Зараз ми у супроводі бронетехніки вийдемо на передний край нашої оборони. Субтитры создавал DimaTorzok нам доставляется гуманитарная помощь. Скажем так, что это уже третий завоз нам гуманитарной помощи. Первый раз нам завезли от Министерства чрезвычайных ситуаций. Это была первая помощь. Люди были очень рады, потому что, как бы, люди обратили внимание на то, что нас бросили в какой-то момент, что на нас никто не обращает внимания. Социальные выплаты были заморожены, пенсии прекратили выплачивать. От армии я хочу сказать, что у нас на территории, вернее, недалеко от нас находится подразделение украинской армии. Они обеспечили хорошо нашу школу. У нас работает средняя школа на территории сельского совета. Они завезли разнообразные продукты питания, вплоть даже до хлеба. Вот, яблоки, ко дню святого Николая завезли сладкие подарки детям, елку солдаты привезли, поэтому от, со стороны солдат была оказана хорошая помощь. <соцентричная> Хорошая, красивая, красивая. Ой, вот. нормально? Ну Богдан, что ты? Да, это мои дело. Дело с